на конкурс. Дети читают стихи. Лобова Марина, 7 лет. Театральная мастерская 2054. Олег Бундур. Про будильника. Дашь нам поспать или нет? Будильник. Я будильник. Я будильник. Я по комнате. Я будильник. Я будильник. Я родители. А родители в ответ. Дашь поспать нам или нет? Что ты трещишь, как заводной? Ведь сегодня выходной. Я трещу,